Всем привет! Вы на канале Мисс Марго Шоу. И сегодня у меня челлендж кошка на стене вместе с моей подругой Галей. Привет! На даче, да. В общем-то, сейчас мы расскажем вам правила. Значит, здесь мы построили стену, на которой сидит кошка, и нам нужно убирать по кирпичику, чтобы не упала стенка. Если у нас упадет кошка, то мы не виноваты, так как у нас здесь ветер, дача, ну, все понятно. И стол шатается. Минус. Давай дальше. За что? Не знаю. Давай. В общем-то, Да. Мы теперь будем спорить, кто будет первым ходить. На Цуефа. Давай высоко, чтобы было видно. Цуефа, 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 Цуефа. Ходи, Марго. Бедная кошка. Она уже скоро будет инвалидом. Чё? Что это было? Я хотела идти типа по столу. Давай. И один кирпичик. Да блин, что за жук? Так, можно? Да. Упал один. Давай, Марго. Ну. А так разве можно громить? Я хотела сделать. Так нечестно. Загромить. Кошка, боже мой. И штучка упала. Лох. Подождите минуты 2. Да задрала эта кошка. Где эта фигня? Она шатается. А ты упала, она законно моя. Ну да, ясно. На. Долбаную кошку. Я ненавижу. Она сейчас упадет, я тебе реально говорю. Поэтому буду убирать этот кирпич. О! Аккуратно. Нет! Я ее только поставила, так что. Ничья? Тип да. Типа да. Ну что? Так, сейчас. Жалкий. Да. Короче, в первом раунде, так сказать. У нас 1-1. Да, этот ничья. решающий. Да, этот решающий. Кто выиграет, тот загадает 3 желания. Да. Я ж не сказала, что мы играем на желание. Да, ладно, это наш минус, мы играем на желание. Теперь я первая. Угу. Фу! Это был комар. Уйди от меня. Давай. Комар, ходи. Нет. Никогда практически сверху не беру. Я тоже Никогда не боюсь. беру сверху. Она шаталась. Да. Нет. Дурацкий комар, извиняюсь. Стой, подожди. На, это себе. Это мои два. Да. Так. Вот мои 2. Давай. Вот твои 2. А вот мои. Мы ничего еще не сделали. Да, видите? Вот мои. Сама падает. Теперь мы шатнули стол. Так. Рискованно, так что я просто выбью один этот. Это считалось? Нет. И я хожу. Давай, выбивай. Я проиграла. А я их загадываю. Загадывай.
Ладно, я расскажу наш секрет. Мы вообще снимали еще одно видео, только мы случайно нажали 10 на 10, и у нас получилось, что... Супер быстро. Да, 3 секунды примерно видео, и мы... Ее промах. Да, и в тот раз выиграла Галя. Да, я выиграла со счетом 3-1. Нет, 2-1. Так мы играли же... Ай, ладно. Короче, 2-1. Да, и сейчас то же самое. Ну, выиграла только она. Да, сейчас я загадаю желание. Давай, 3. Угу. Так, я хочу... Ну, завтра тут пикник. Завтра устроить пикник. Хорошо. Так, еще я хочу... Ага. Я хочу, чтобы Галя завтра выполнила мои задания, ну, 5 по гимнастике. Гимнастики, которые я скажу. И последнее. Она будет слушать музыку ту, которую я назову. Целый день. Нет. И буду включать пятерочку. Ну, это, короче, это не пятерочка, а девяточка. Ладно, вам Пятерочку. не девятку. Девятка моя любимая. Да. А пятерка твоя. А мне нельзя включать твою любимую. Ты включаешь мою... Это ты! Ты сказала, будешь включать пятерочку, а это моя любимая. Ты зачем ты включаешь мою любимую? Я сказала, что я не буду включать пятерочку. А, ну тогда ладно. Итак, Давай друг друга. давай. Это было стрёмно. Ладно. Всех люблю. Всех пока.